Доброе утро, дорогие друзья! Сегодня 7 декабря, сегодня понедельник, день тяжелый, так говорят. А я не знаю, почему я люблю понедельник. Это как бы начало недели, мне нравится. Хотя, наверное, все дни недели, они хороши. Сегодня вы увидите видео, которое я снимала несколько дней. На выходные какие-то небольшие видео снимала, все, что такого было интересного. Все хочется заснять. Вот у нас сколько птиц. Я постоянно насыпаю семечки в кормушку. Вообще, конечно, с птицами как-то веселее, что ли. Друзья, это чебрец. Это чебрец из теплицы. Сейчас я пойду в теплицу и все вам покажу, как он у меня там растет. Несмотря на то, что сейчас уже зима и морозы, люблю чай со свежим чебрецом. Дорогие друзья, я уже показывала свои колиусы, много раз показывала, но у нас уже начинаются такие достаточно сильные морозы, и вот этот подоконник я буду утеплять. Вот у меня здесь есть пленка. Вот такую пленку я купила, она мне очень нравится. И когда я выращиваю рассаду, я вот эту пленку стелю на подоконнике. Очень удобно, во-первых, и подоконники таким способом можно утеплить. И вы знаете, она очень теплая. Сейчас отрежу и постелю. Это колиусы, которые стояли на подоконнике. Вот я их составила. Вот так вот они выглядят. Несмотря на то, что стоят на свету, но все равно окрас в них, конечно, уже не тот. Если помните, какие они у меня были в теплице, это, конечно, небо и земля. Хотя вот этот, конечно, очень красивый еще пока. Вот. Но есть подсветка, и за счет того, что есть подсветка, они еще пока не полностью потеряли свой окрас. Это Red Pin. Нет, Red Pink. Вот так, по-моему, называется. Подоконник я утеплила, и сейчас поставлю их на место. Вот, я постелила пленку. Вот так я ее постелила. И когда устанавливали стеллаж, то я еще покупала вот такую вот пленку. Я ее покупала в Леруа Мерлен, она стоит 150 рублей, вот такой вот рулончик, и, по-моему, здесь 2 метра. И я на эту пленку постелю еще вот такую вот, это фольга или я... Вообще она, по-моему, называется самоклеющаяся пленка. Приклеивать, конечно же, я ее не буду. Вот она, видите, чтобы она приклеилась, вот это надо рассоединить, вот эту бумагу, а я просто положу. Дорогие друзья, сейчас я здесь тоже буду утеплять подоконник. Здесь у меня в основном стоят орхидеи, и вообще рекомендуется в мороз их на подоконнике не держать. Когда будут сильные морозы, то лучше их вообще убирать с подоконника. Поэтому сейчас я здесь все утеплю. Сейчас посмотрим, что получится. Дорогие друзья, вчера вечером я вам не стала ничего показывать, что у меня получилось, потому что было очень плохо видно. В общем-то, ничего не видно было, поэтому вот показываю вам днем. Вот здесь такая же фольга, как у меня на стеллаже, и пленка. Но вы знаете, окно я не заклеивала, все равно прохладно. Вот я прямо ее вот так вот загнула, но все равно прохладно. Окно, наверное, надо было вначале проклеить. У нас деревянные окна, и очень сквозит. Сквозняк такой вообще. В общем, у нас холодно.
сейчас включу фитолампы. Днем я включаю только вот эту вот, потому что здесь черенки. Это вот случайно отломался, и вы знаете, очень быстро укоренился. Очень быстро. Прям буквально 5 дней, и уже появились корешки. Вот что значит фитолампы. Вот видите, какие корни. Это случайно веточки отломались. Я не собиралась ничего укоренять, никакие черенки не собиралась нарезать. А вот эти вот череночки, такие, видите, страшненькие, это хороший сорт, один из моих любимых, он такой, знаете, фиолетовый. И я забыла срезать с этого сорта черенок. И я нарезала черенки, когда было уже очень холодно. Вы знаете, мне кажется, уже даже, может быть, не помню, были заморозки или нет, но было прям буквально 1-2 градуса. И видите, я прям нарезала такие ветки, и корни появились, как ни странно. Но я думаю, что это еще и сорт такой. Потому что вот есть такие сорта колиусов, которые сложнее укореняются, а есть такие, которые вообще без проблем. Ну вот, показала вам свой подоконник. Видите, как здесь уже подросли. Сажала недавно и подросли. А вот эти вот растут очень плохо. И я думаю, что это из-за грунта. Вот они у меня посажены в компост. В хороший компост они посажены. И здесь немножечко есть золы и немножечко огородной земли. И я думаю, что им такая земля не очень подходит. А вот эти посажены в торф. Компоста здесь очень мало. Вот, например, вот эти череночки я покупала, и они укоренялись ужасно плохо, очень долго. И такие слабенькие корешочки были, уже там стебелечки начали загнивать. И я со слабыми корнями высадила. Ну вот они прижились. И я уже говорила, что я такую тепличку сделала. Во влажный торф их посадила с небольшим количеством компоста. Вот они уже подросли немножечко даже. Днем я включаю только вот эту ленту, видите, и вот такую вот фитолампу, потому что здесь у меня стояли черенки, поэтому здесь включаю фитолампу. Дорогие друзья, здесь мы тоже утеплили окошко. И вот такой вот есть шнур, он продается в таких, знаете, мотках. Не знаю, как вам его показать, его так плохо почему-то видно. И все проклеили. Окна деревянные, все в щелях. Не знаю, как с этим бороться. Вот, и поэтому вот таким жгутом проклеили. В доме резко похолодало. Вот вчера вечером у нас было так холодно. Видимо, морозы начались, и дом охладился. И вот так вот мы все проклеили. Вот здесь проклеили, сверху проклеили, вот здесь внизу тоже, видите? И вроде бы очень даже нормально. Заодно вам и цветочки покажу. Орхидеи. Это вот новые, которые я недавно купила. Вот. Это кофе. Тоже недавно купила. Еще даже не знаю, как за ним ухаживать. Не пересаживала. Пересажу поближе к весне. В марте пересажу. Не знаю, как его нужно поливать. Часто его нужно поливать или редко. Если знаете, то напишите в комментариях. Друзья, сейчас буду готовить винегрет. Вернее, его уже почти приготовила. Свекла наша, выращивала сама. Огурцы тоже наши, солененькие огурчики. Вот это вот у меня очистки, сейчас отнесу курам. И у нас такое получается безотходное производство.
А вот это соус для винегрета. Все, винегрет готов. Я его полила соусом. Соус я делаю из масла и горчицы. Еще можно немножечко сока лимона добавить. И получается такой вкусный соус. И винегрет тоже, мне кажется, более вкусный с таким соусом. Дорогие друзья, у нас ужасно холодно. Почему-то так резко в доме похолодало. И мы вот начали быстренько заклеивать окна и решили разжечь камин. Маргоша, конечно же, тут же пришла. Она очень любит сидеть у камина. Обожает просто. Очень любит тепло. И вот у камина посидеть — это для нее вот просто любимое место. Хотя я думаю, что у огня любят посидеть все. Я тоже, конечно же, очень люблю. Тем более у меня огненный знак, я стрелец. Хотя я не знаю, верите вы в знаки зодиака или нет. Но мне очень нравится сидеть у огня. Особенно зимой в холодную погоду или в дождливую погоду, даже летом, когда очень холодно, дождливая погода, я тоже люблю в беседке разжечь костер и посидеть. Вернее, огонь, затопить камин и посидеть там. Хотя я знаю, что есть люди, у которых есть свой камин, они готовят прямо там. Мой брат, он в камине тоже любит приготовить. Рыбу запекает, прямо берет в фольгу, ее заворачивает, рыбу с овощами, и запекает в камине. Надо тоже как-нибудь попробовать. Я, если честно, ни разу не пробовала. У нас в беседке есть камин, мы там в основном все готовим. Ну, конечно же, еда совсем другая, другой вкус. Друзья, уже наступает вечер, темнеет очень быстро, зима все-таки. А с утра было так здорово, солнце светило. Ну, мороз, конечно же. Сейчас только что здесь было столько птиц, вы не представляете, сколько их было. Но они все вот туда, я пришла, и они вот туда вот все улетели в лес. И в кормушке их тоже не очень много. Это моя теплица. Вот так она выглядит зимой. И вот кто здесь живет. Вернее, они здесь только днем бывают. Ну, они, наверное, уже замерзли. Сегодня мороз. Ночуют они у меня в курятнике. Мы им включаем обогреватель. Ну так, прямо на минимум ставим. Ну, курятник маленький, и поэтому им тепло. А вот здесь я грядку всю полностью закрыла. Здесь у меня растут крупнолистные гортензии, грядочка с крупнолистными гортензиями. Я их посадила, накрыла листьями, а сверху агроволокно. Вот еще пленка. Пленка это с пленочной теплицы я сняла, сюда занесла. А еще здесь у меня хризантемы. Несколько кашпо хризантем. А вот здесь под ящиками чебрец. Сейчас я вам покажу. Полностью раскрывать не буду, но видите, он не замерз. Вот эти листья, это такое хорошее, замечательное укрытие. Уже морозы были больше 10 градусов, уже градусов 11, наверное, было. Вот, и он прям свеженький, и прям такой аромат от чебреца. Вот, видите, они бегают, за мной бегают. Сейчас потемнеет, и они пойдут в курятник. Обогреватель им включу. Так. Это я сейчас буду накрывать. Уходи. Вот, в общем, вот так вот я закрываю. И вы знаете, если зелень растет, то вот этими листьями ее тоже можно накрывать. И даже если 20 градусов мороз, то зелени абсолютно под этими листьями абсолютно не страшно. Так, я закрыла от них. Здесь у меня грунт для рассады. В общем, все здесь есть.
Но прохладно, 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 конечно. Ну, что поделать, зима все-таки. Дорогие друзья, я с вами прощаюсь. Желаю вам тепла в эту холодную пору. Любви, конечно же. Удачи, благополучия, счастья, здоровья. Хорошего вам вечера. Удачной вам недели. До свидания.